доброго помнятого утра, как говорится. Ну и хватит о добром. Начнем о насущном. Часто люди такие обсуждают концепции, что человек, там, право выбора, там, тролливали, свобода воли и прочее. И вот про выбор, которого на самом деле нету. Это такая типа иллюзийка, да? Вот возьмем, для примера, два человека, родившихся при разных обстоятельствах, в разных условиях и разных... Ну, короче, и всякому разному. Один человек родился, например, где-нибудь в селе на Житомирщине, причем желательно в таком депрессивном, запущенном, полуразвалившемся. А другий чоловік родився в сім'ї багатого какого-то заводчика в какой небудь Калифорнии чи там в Америці, в общем. Це так, для наглядності. неважливо, в Швейцарії, там, ще де небудь, Таке. Значення не має. І от один чоловік робить свой вибір для того, щоб стати багатим успішним ну, в нашем матеріальному такому. прям таком гармоничном, материальном, красивом мире, да? И вот, ему для того, чтобы с того села стать богатым, успешным и всякое такое, надо приложить просто неимоверную кучу усилий. Неимоверно ему должно как-то там свести, подвести, чтобы он мог выскочить, во-первых, из этого села, во-вторых, попасть хотя бы когда-нибудь в Маломальский какой-нибудь нормальный город получить какое-то образование, причем начиная с какого-то ПТУ где-нибудь в райцентре и заканчивая каким-нибудь университетом управления государственных активов, права и прочего, как его. И уже аж тогда, когда он куда-нибудь выбьется, вольется в какое-нибудь каким-то образом общество, найдет себе какую-то молодую, красивую, перспективную девушку из семьи какого-нибудь там замминистра угольной промышленности, он может, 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 а может и не, достигнет каких-нибудь вершин и пятого, и десятого. Родившийся же у богатой семейки чувачок получает все прямо с момента рождения, да? И вот в обоих их какой-нибудь был выбор, да? И оба они условно достигли каких-нибудь высот там лондонского дна, или чего-нибудь. И в итоге один потратил на это все, не знаю, пол жизни и кучу усилий, кучу нервов, кучу борьбы, кучу какой-нибудь движухи, страданий, боли и, и, и прочих претерпеваний. Другому уже досталось на шару. Вопрос. Кто из них, так сказать, более Духовно развит И какой-то там Познавший познание И все остальное Кто из них Что-то там выбрал и перевыбрал да? Возьмем сюда, добавим, например Какого-нибудь третьего персонажа Родившегося с каким-нибудь ДЦП или там Синдромом Дауна еще чего-нибудь. И ведь тоже где-то там в глубине души хочет быть и богатым, и успешным. Но ничего никогда не достигнет. И вот вам как бы и выбор. То есть можно, конечно, тешить себя иллюзией, что все в ваших руках, что вы достигнете всего, чего только пожелаете, что вы можете реализовать себя, как вы захотите. Вопрос, почему, если это все так хорошо, правильно и просто, на планете Земля существуют миллиарды людей, которые, во-первых, нифига не достигли, которые, во-вторых, э некоторые из них даже не знают про то, что у них там есть какой-то выбор, и они чего-то должны достигать. И самое забавное, существуют люди, живущие где-нибудь в Амазонке, которые даже не знают, что это круто иметь какой-нибудь... Рейнджер ровер зарабатывать миллион в год там чем миллион в день и что iphone это вершина успеха а просто ходят себе ловлять какую-то мышку жарят и на костре спасибо богу что дал огонь и счастливы и это тоже их выбор чи просто выбор зависит от условий среды в которой ты родился воспитался, которая тебя научила тому, что ты должен ценить, любить и хотеть, а не совсем то, что ты ценишь и любишь на самом деле. Потому что не знаю, как вы, а я от понятия не имею, какие у меня настоящие ценности, что бы я хотел на самом деле, если бы мне, например, там из телевизора, социальных сетей, там, не знаю, газеты, журналов не рассказывали о том, что есть мой правильный выбор. И выбираю ли я на самом деле то, что я хочу выбирать, чи я выбираю то, что мне кажут, что я должен выбрать и что является для меня правильным выбором? А? Задумывались ли вы, чи не? Вот я задумываюсь и понимаю, что ни хера не понимаю. А так-то все, конечно, хорошо и все в ваших руках. Не считаю, конечно, ничего. До свидания.